она сама пришла в военкомат и попросилась в армию сестрой. Но старый покалеченный солдат сказал: «Не рановато ли тебе в строй? Иди-ка лучше вон в куклы поиграй. Тебе, печуга, сколько полных лет? Война не для тебя, ты так и знай. Послушай, дочка, старика совет». Но тут ее глаза он увидал, и маленькая, щуплая девчонка вмиг стала взрослой. Медленно он встал и взял в ладони детскую ручонку. «Куда пойдешь?» — спросил он у себя. «На фронт!» — ему ответила она. «Я медсестрой поеду в медсанбат. Мои погибли, я теперь одна». Стучат колеса, яростно стучат, искрят на стыках рельсов поезда. Один из них — походный медсанбат. Здесь тонны не стихают. И девочка в тяжелых сапогах, с ввалившимися бледными щеками, весь день как заводная, на ногах с опухшими от холода руками. Она жалеет, моет, пишет письма, стирает гимнастерки и белье, и все бегом, старательно и быстро, и жалоб не дождешься. Но скоро госпиталь, и значит остановка, и значит можно будет отдохнуть. Но вдруг упала девочка неловко, и крики полетели: «Взорван путь!» И снова: «Воздух! Нас бомбят, ребята! Фашист проклятый раненых бомбит!» Сестренка из походного солдата помочь солдатам раненым спешит. Подальше в поле, в снеговые дали, где волоком, где прямо на себе, чтоб вражеские бомбы не достали, выносит раненых на злой хохипе. Дрожит земля, взметает тучи пепла, бушует пламя, яростно горит. И время непростительно ослепло, и дьявол свой обряд земля створит. Она нашла его едва живого, оттерла грязным снегом кровь с лица и обняла, как близко, родного. Целовала в губы без конца. «Я здесь, родной!» — она ему сказала. На спину сгромоздила и пошла. И все шептала: «Нашла тебя, хорошая, нашла». Всего два шага им идти осталось, когда ее накрыли туча боли. И девочка тихо застонала, и крики покатились эхом в поле. «Давай, родная, слышишь?» «Нет, не слышу». И шаг за шагом медленно ступает, она уже не видит. И почти не дышит, и сердце замирает. И замирает. Она упала на руки спасенным, закрытыми навек войной глазами. Слепила снегом в поле занесенное, и лица жгло солдатскими слезами. Ее похоронили целым миром, солдатским санитарным батальоном. Ревела вьюга горестным клавиром, рыдая похоронный без мамы. И сиротливый холмик в чистом поле, увенчанный осколком страшного мира, последним домом, не судившим доля, стал на сестренке. Осталось только фото, как смешно, о юности ушедшей. Ее спасенный лейтенант поспешно жал в кулаки на память навсегда. Прошло 4 года. В День Победы домой явился раненый майор. То было в 45-м, в мае, в среду. Вошел он не спеша в родимый двор, и окна засияли в старой хате. Ему навстречу выбежал отец. «Ну, здравствуй же, сынок!» «Ну, здравствуй, батя! Вот, свиделись с тобой, наконец!» А после, запомин души ушедших, 100 грамм распили. Славных боевых, велись потоком пламенные речи, воспоминаниями о павших и живых. И сын отцу поведал о сестренке, что похоронена одна, под чистым полем. Молоденькой, улыбчивой девчонке о ее войной проклятой доле. И фотографию, хранимую все годы, он из кармана бережно достал. Отец, лишь глянув на помятый снимок, за грудь схватившись, громко застонал: «Сынок, родной, ведь это я! Ты слышишь, ее туда отправил умирать!» И горе окончилось.
котором не напишешь, сковала грудью. Если б мог я знать. Спустя 3 дня стояли у могилы отец и сын и плакали вдвоем. А после на колени стала без силы земля отец фамилия отослали. Я умоляла ее, просила, постой, не надо, советовал ей в куклы поиграть. И вот теперь на старости награда ее не тот отцов. Так вышло, что послала на мне сын. А значит, много придумала. Спасибо, дочка. Маленькая, я тебя люблю. Берегись.